Вот, ребят, третья часть видео. Сейчас у нас наши два друга. Я снимаю. Давай. Я снимаю. Пошел наши два. Дай мне сказать. Наши два друга, короче, поджигают. А я снимаю. Где вот свои палки положил? Сука, блин. Так, давайте. Ты поджигай. Не-не-не. Скидываемся. Подожди, ты Что за проиграл. задержка? Камень, ножницы, бумага, что хочешь. Давай. Я остался оператором, ура. Я вас за кадром отхреначу. Эх, давай. Самый интересный момент. Блять. И чё? Как их поджигать? Возьми вот это вот, блядь. Оно сухое, 100 пудов. Распрями его. Давай я поджигаю. Нет, сука, да охуел только, чтобы я обжегся. Распрями его, я подожгу краешек. Я боюсь просто руку дернуть и об этой отцарапаться. Потом туда просто пропихните. Вот, нормально, пошел. Аллилуйя. Победа. 9 мая. Может, 9 июня уже? Июня. Ох, как хороший. По-моему, ветки не газет. Ну, нормально. Вадик меня спал. Надо, чтобы он побольше был. Блин, что за залупа? Вытащите ту нижнюю салфетку. Вот эту вот, подожди ковнюшку. Достань, Артем, салфетку еще у меня одну есть там. Ой, сейчас. Ой, блин. Ой, Ты блин. задрал, Миша, ты. Специю, конечно. Что он делает? Я просто кину ее. Горит, все отлично. Вот здесь он горит. О, нифига. Мужчина. Мне кажется, надо было бумаги взять немного. Ну, наш же организатор никогда не думает о последствиях. Да, Чё? кстати, я вот должен принести спички, это организатор. Да. Но нихуя не принес, поэтому Вадик покупал. Да, Ну да, мне и пришлось чё? покупать. Организатор у нас ничего, и только попробуйте написать в комментариях, что у нас красавчик, что он еще кто. Ай, блин. Ну, еще одну бумагу. По-моему, нихуя у нас не получится. Ну, сейку чехол. Так, вот. Камера пока что низко стоит, нас тут не будет видно, только наши ноги, но зато будет видно наш костер. Давай теперь ты попробуешь. Ой, сейчас, То блин. я уже задрался, честно говоря. Меня терроризируют постоянно. Давай, что нужно? Вот кинь, вот на спичку, подожги. Мы кинь каждый вот день где- пишем Вадику, Просто что он- подожги снизу и вот так вот подведи к бумажке к этой. А какой стороной, блин, спичка? Да похер вообще, она легко сжигается. Просто уже там тебе надо это сделать. И не сыкуй. Ну это Миша копал этот костер, что тут. Даем спине. Блин, моя спичка упала. Вадик. Он спичку просрал, да? Блин. Артема избивать каждый раз, пока он не зажжет. Миша, Первый. камера снимает. Миш, у нас контент для детей. Как ты любишь. Поэтому О, ты будешь пошла что ли? Блин, я не умею зажигать на сам. Да Миша пердун. Ты лопатой. Артем, ты тупой. Чей мальчик? Вадик, это где? А Миша любит теперь это говорить. Чей он мальчик? Давай. Ладушки, лядушки. А ты мне хочешь ловить лопатой? Ребят, помогите. Как жить? Спокойно. Вы такую срань, честно говоря, нашли. Это вообще пипец. Может, ты спички говно просто, Вадик? Да красную цену взял. Вот эта вот большая, она не горит вообще. Сейчас вот это попробуем поджечь. Ай, блин. Может, просто чипсы поедим? Пофиг эти сосиски. А куда, зачем мы их покупали? Они стоят 140 рублей. Кто-то домах себе отнесет. Ветка загорелась. Ой. Это потуши, дебила, кусок.
Мне кажется, сегодня в новостях будет лес сгорел. Не, он ту еще с той стороны подожди. О, пошел. Так, все, сейчас камеру. Все. Что, открывать будем или что? Прикольно, да, горит. Да, что, чтобы оно хотя бы как-то сгорелось, Артем, а не просто туман шел. Ну будем вот так вот засовывать туда прям. Надо Не, он ту еще с той стороны подожди. О, пошел. Так, все, сейчас камеру. Все. Что, открывать будем или что? Прикольно, да, горит. Да, что, чтобы оно хотя бы как-то сгорелось, Артем, а не просто туман шел. Ну будем вот так вот засовывать туда прям. Надо столько бумаги, я тебе говорю, честно. Можно с листвой какой-то О, сделать. пошел, нормально, дымок. Все. Молодцы, красавчики. Дымок ничего не значит. Полиция сюда приедет. Типа, Гуля, вы тут жжете что-то. Изрют, Валик, может, у него спички в руках. Вижу, спичка в руках. И что ты махаешься на камеру, а? А может реально чипсы просто поедим? Давайте просто что-то поедим. А что за залупа? А что-то... А если сырые есть? Эти Мишу домой заберет. Дед, я не буду их домой забирать. Я что буду? Я тоже не буду. Артемка. Нет. Да просто оставим здесь, пусть когда-нибудь там через пару лет съедим. Блин, что за фигня? Давайте просто Потому что организатор не взял Не, бумагу и спички. Осуждайте его, ребята, вообще во всем. Да, он плохой человек. Все, теперь Да не включил. надо перчатку поджигать. Да, она старая. Мы ее вообще нашли где-то на помойке. А, да, точно забыл. Это красное, вот красно-белое. За 300 рублей. Давайте сразу несколько спичек туда закинем. Вот одну закидывай в один край. Вот торчит. Вторую. Пахнет жареным говном. Не будет сегодня костра. Что за залупа? Вон ветки сухие еще есть. Ну, на пятую часть надо будет делать, потому что мы в этой серии только костер пытаешься разводить. Давайте просто чипсы поедим. Нет, все хотят сосиски. Давайте вот. Так. Что там? Не, бесполезно. Да? Давайте просто чипсы поедим до 100. Да, давай чипсы поедим просто. Говорю, у нас типа получилось костер, блин, минус. Не, ребят, сори.